Может, ты поснимаешь? Давай. Нету сцепления сейчас. Работает? Да. А, ну все, поехали. Вологонаки тема, блядь. Да, вам посмотрите нас, называется бесплатный вариант. Можешь поехать в Лаганаки, далеко не едешь. Че, попробуем притопить? Притопить попробуем. Ёбаный рот, блядь. Ебучее солнце, нихуя не вижу. Ебать! Глянь на мои ноги, нахуй! Я ебал, я лучше так поеду! Я лучше так поеду! О! Шавки, блядь! Ты видел, как она охуела? Андрюх! Бедные перчатки, блядь, как мне их жалко! У Андрюхи оторвался тахометр. Да пиздец! А! Ты чё творишь, долбоёб? Чё такое? Куда он закинул, сука? Долбоёб! Ты его называла! Долбоёб! Мы с тобою не пара! Стой, сука! Ха!
Что такое? Того, это? Как его, на паузу поставить, чтобы потом опять возобновил.